Подготовка летних дисков к лету. Почистить поверхность, ржавчину, старые грузики. И ракушу тоже почистить. Роки. Ракушу. Возьмем болгарочку. Вот с такой вот щеткой. Вот что у нас получается. Так вот. Ржавчина вся ушла. Вот что получилось. Теперь займемся внутренней частью дисков. Здесь мелкие косячки. Сейчас полируем их. Чистим вот так. Берем щеточку и ферри. Чистим, чистим, чисто, чисто. Воду же мы помыли. Чуть пришлось подолбаться с ними. Как всегда помогает Роки. Теперь приступим к полировке. Машинка не прям полировальная. Круг желтый, паста 15. Попробуем, что получится с этого. Попробую одной рукой. Неудобно, конечно. Вот такой результат получился с первым диском. Думаю, на первый раз сойдет. Вот и закончили мы полировать диски. А солнце будет смотреться хорошо. Осталось подполировать крышечки на них. Вот что получилось после мойки и полировки дисков. Если понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем пока, спасибо за просмотр.